Овны, приветствую вас на моем канале. Это ваш гороскоп на август 2026 года. Напоминаю, смотрите гороскопы правильно, сначала по асценденту, потом уже по Солнцу. 90% прогнозов проигрывается именно по знаку асцендента. Бесплатно в комментариях я рассчитаю, если вы его не знаете. Пишите дату, время, место рождения. Все 3 пункта. Если что-то вы не укажете, я не отвечаю. Вы можете быть солнечным овном, родиться там в марте или апреле, но асцендент, к примеру, у вас в раке, тогда Юпитер сейчас идет по вашему второму дому денег, расширяет ваш кошелек, ваши финансы целый год. Если асцендент во льве, то Юпитер активировал первый дом, тогда меняется ваш прогноз. Поэтому обязательно узнавайте свой асцендент. И делитесь, как у вас прошел июль. Наконец-то все, выдыхаем. Ретро-Меркурий 23 июля заканчивается. В августе уже никаких задержек не будет. Возможно, в июле возвращались люди из прошлого, бывшие какие-то старые клиенты, незавершенные дела. Может, не так продвигались ваши дела, как вы бы хотели. В августе эта энергия меняется, она становится совершенно другой. Месяц ждет очень классный вас, очень насыщенный, наполнен будет он прекрасными, радостными событиями. Я не боюсь назвать это слово, но август будет тоже судьбоносным месяцем, один из судьбоносный 2026 года. Почему очень много таких слов в этом году? Потому что каждый месяц какая-то крупная планета меняет знак, либо происходит событие, которого не было столетиями. Действительно, год очень переломный, многие из вас это чувствуют. В феврале, марте были затмения этого года. Первое затмение было в Водолее. Сейчас затмение будет именно в знаке Льва. Первое затмение на новой оси. Кармические узлы меняют знак впервые за 1,5 года. Весенние вообще затмения, которые были в этом году, они просто подготовили почву для перемен. Кто-то уволился, кто-то вышел из отношений, кто-то переехал. Сейчас меняется сам вектор событий. И для многих из вас овный август будет точкой, после которой жизнь уже будет развиваться совершенно по новому сценарию. Совершенно новая жизнь, не побоюсь этого слова, новая судьба. Юпитер уже уверенно закрепился в новом знаке, во Льве. Весь месяц формирует сильные гармоничные аспекты к вашему знаку. И август — это не просто месяц каких-то завершений, но и месяц новых возможностей. Одна дверь закрывается, другая открывается. У вас будут удачные знакомства в этом месяце, яркие предложения, начало большого цикла, который будет разворачиваться весь следующий год. Для вас, овны, этот месяц особенно важен, потому что главные события будут происходить в вашем 5-м доме. В 5-м доме любви, детей, радости жизни, творчества, собственного бизнеса, самореализации, сцены, проявления. Это все, что приносит нам радость и удовольствие. И завершит этот август лунное затмение, которое поставит точку в какой-то затянувшейся истории, которая длилась последние 1,5 года. Если вы впервые на моем канале, я провожу астрологические консультации в PDF-формате. Я теперь беру меньше новых клиентов. Сейчас я записываю это видео в июле, но уже запись на август закрыта. Я могу взять, может быть, еще 1-2 клиентов. Очень много уходит сил, энергии на разборы. Цены я поднимаю, новых клиентов со временем брать не буду, поэтому не говорите потом, что я не предупреждала, что я не беру больше новых клиентов или что цена изменилась. Если вы хотите разобраться, посмотреть именно в вашей карте, как движутся планеты, если есть какая-то важная тема для вас, переезд, рождение ребенка, свадьба или личная жизнь, я все это могу для вас разобрать. Пишите мне в Telegram или на электронную почту, которую вы видите на экране. Цены я оставляю специально для тех, кто просто пишет мне: здравствуйте, а сколько стоит? А сколько стоит? А какая стоимость? Просто пообщаться, поузнавать цену. Я специально отфильтровываю таких людей, которым просто спросить, и оставляю цены на экране. Но уточняйте, если вы действительно хотите заказать, а не просто спросить, цены могут меняться. Месяц начинается с того, что 6 августа Венера переходит в знак Весы и пробудет там до 10 сентября. Прекрасное положение, сильное для Венеры. Она в своей обители и приносит туда, куда переходит, больше гармонии, поддержки, комфорта, финансов и приятных договоренностей. А для вас она переходит в 7-й дом гороскопа. Дом брака, партнерства, отношений, клиентов, договоров, посредников, консультантов, юристов, специалистов, всех людей, с которыми вы взаимодействуете напрямую. В личной жизни этот период может принести вам начало серьезных отношений, выход отношений на новый уровень, примирение, предложение руки и сердца, решение съехаться жить вместе или какое-то важное решение в вашей паре.
это может быть свадьба, это укрепление уже существующего брака. Если между вами и партнером были в последнее время ссоры, холод, недопонимание, то сейчас появится возможность спокойно обсудить проблему, услышать друг друга и договориться. Партнер может еще и принести вам хорошую новость, получить повышение зарплаты, получить новую должность, новую работу или сам помочь вам решить важный вообще какой-то вопрос. Когда я говорю слово партнер, я имею в виду как девушку, так и парня. То есть этот гороскоп для девушек и для парней, для всех представителей знака зодиака Овен. В работе Венера в 7 доме даст вам увеличение потока клиентов, рекомендации хорошие, выгодные знакомства, новые контракты, предложения о сотрудничестве, о коллаборации. Вас могут выбрать среди других специалистов, пригласить в проект, познакомить с нужным человеком, привести покупателей или помочь выйти на новую аудиторию. Финансы в этот период будут приходить через людей. Клиентов, супруга, делового партнера, посредника, комиссию, совместный проект, рекламу, консультации или договор. Время, когда не стоит молчать и стараться решить все самостоятельно. Если у вас есть какие-то вопросы, проблемы, рассказывайте, делитесь этим, делитесь, что вам нужно, какая помощь, какую информацию вы ищете, просите контакты, рекомендации, совет, помощь. Через одного человека вы можете выйти совершенно на другой уровень в своей даже работе, карьере, реализации или решить какой-то вопрос, который очень долго вас мучил, какой-то документ, неважно, чего это касается, можете решить какую-то проблему случайно, да, вы поделились с подругой, она сказала, у меня есть знакомая, а у тебя есть знакомая, и она работает там в госструктуре, и она поможет. То есть вот так вот все может закрутиться, поэтому делитесь, общайтесь, рассказывайте о своих планах, спрашивайте помощи, просите. Вообще в этот период будет проще договариваться. Если вы хотите какие-то важные переговоры провести, вот с 6 августа по 10 сентября Венера вас будет поддерживать. Можете добиться согласия, найти компромисс, расположить к себе человека, от которого зависит результат, подписать выгодный контракт с клиентом и не один. 7 дом еще отвечает за официальные договора, судебные процессы, открытых конкурентов и противников. Если у вас идет суд, спор, раздел имущества, развод, конфликт с партнером, вопрос по договору, Венера поможет перейти к переговорам, найти грамотного юриста, посредника, договориться о компенсации или прийти к мировому соглашению. Венера тут может помочь вам развернуть ход дела так, что вас это устроит. Конкуренты могут быть в этот период мягче, а вы сможете выиграть за счет репутации, правильной подачи, поддержки людей и умения вести переговоры. Дипломатичность ваше ключевое слово «помощник» на ближайший период до сентября, на ближайший месяц. С 6 августа по 10 сентября ваша сила не в борьбе, а в умении правильно выстраивать отношения. Люди вообще будут охотнее к вам идти навстречу, будь то в работе, личной жизни, будут соглашаться с вами, рекомендовать, поддерживать и открывать перед вами нужные двери. Пока я не забыла, чтобы гороскоп проигрался в плюс, по нашей с вами традиции закрепляем свои намерения для Вселенной, пишем комментарии во благо мне и моей семье, принимаю изобилие и благодарю. Смотрите, пока Венера будет идти по знаку Весы, она будет делать несколько важных аспектов. 10 августа Венера будет в аспекте удачи к Плутону, в оппозиции к Нептуну. Очень интересный день. С одной стороны, аспект удачи может принести судьбоносное знакомство, выгодное предложение крупного клиента, хорошие деньги или разговор, который многое изменит. Аспект сильного притяжения и больших возможностей. И возможностей также у вашего партнера. Может, он подписывает какой-то классный долгосрочный контракт, или ему предлагают какую-то выгодную работу, сделку. Но в этот же день Венера делает оппозицию к Нептуну, поэтому не идеализируйте людей, не верьте красивым обещаниям, внимательно читайте все, что подписываете. Если вам поступит предложение, оно покажется слишком идеальным, не нужно от него отказываться, просто перепроверяйте все детали. 11 августа Венера будет делать аспект удачи к Урану. Один из самых благоприятных дней месяца. Не один, но один из. И этот аспект принесет вам неожиданно хорошие новости, знакомство, денежное предложение, выплату, подарок какой-то, примирение или какое-то счастливое совпадение обстоятельств. Вы найдете то, что искали, или купите то, что хотели по выгодной цене. Если вы давно хотели написать человеку, выйти с предложением о сотрудничестве, презентовать свою работу, запустить рекламу, очень классно этот день подходит. Именно такие аспекты открывают двери, которые еще вчера оказались закрытыми. Знаете, это момент, когда вы в нужное время, в нужном месте оказываетесь. А 21 августа Венера будет в напряженном аспекте к Сатурну в вашем первом доме гороскопа. Это день проверки отношений,
Будете обсуждать какие-то важные договоренности, финансы. Если отношения крепкие, вы можете обсудить серьезный вопрос, совместное проживание, свадьбу, покупку недвижимости, покупку какую-то крупную, в принципе, общий бюджет, распределение обязанностей. Если же ваши отношения давно держатся только на привычке, тут появится холод, дистанция и разговор, который заставит посмотреть правде в глаза. В работе этот день может принести вам напряженные переговоры, обсуждение стоимости ваших услуг, пересмотр условий сотрудничества или требование взять на себя больше ответственности. Не соглашайтесь на условия, которые вас не устраивают только из страха потерять человека или клиента. 7 августа прекрасный аспект. Солнце во Льве в вашем 5 доме гороскопа будет делать аспект удачи к Сатурну в Овне в вашем 1 доме. Тут соединяются две сильные огненные энергии. Солнце во Льве хочет проявиться, показать свой талант, получить признание, аплодисменты, похвалу, порадоваться результату. А Сатурн в вашем знаке помогает сделать это грамотно и надолго. И для вас Овны день, когда вас могут выбрать, утвердить, допустить к конкурсу, предложить более ответственную роль или положительно оценить вашу работу. Вы можете получить подтверждение по собственному проекту, рекламе, блогу, творческой работе, мероприятию или вопросу, связанному с ребенком вашим. Хорошая идея получит форму, появится конкретная сумма, дата запуска, договоренности, расписание или человек, который готов поддержать ваш замысел. В личной жизни день переводит отношения из развлечений, флирта в серьезный разговор. Может быть, партнер обозначит свои намерения, предложит встречаться официально, познакомить с семьей, обсудите совместные планы. В браке, возможно, примите какое-то решение по ребенку, отпуску, крупной покупке или семейному бюджету. Запомните, что в этот день произойдет, потому что 31 августа будет такой же аспект, только намного удачнее и мощнее. Если тут вы что-то задумали, начали, подали, спросили, пришла идея, то к 31 августа вы уже можете ее реализовать. Вы можете наконец-то решить открыть собственный бизнес, онлайн-магазин, не знаю, блог, еще что-то, как-то сами себя проявлять. И будете регистрировать самозанятость в августе, ИП, открывать первый канал, блог, выкладывать на продажу то, что раньше делали за кулисами, да, что-то, может быть, руками вы делали, или тексты писали, картины. Принятие серьезного решения о будущем может быть день, когда вы садитесь, составляете жесткий пошаговый план выхода из кризиса. Появляется ясность, что с этого дня вот вы ищете такую-то работу, составляете вот такое-то резюме. Сатурн дает дисциплину, чтобы начать действовать не на эмоциях, а системно. Старт какого-то жесткого режима, покупка годового абонемента в спортзал, официальный переход на диету, подписание договора с тренером или врачом. День, когда вы, Овны, берете на себя обязательства перед самими собой, что вы приводите свое тело, здоровье в порядок, свою жизнь. Еще 5-11 дом, Сатурн в 1 доме может дать какие-то важные документы на ваше имя, либо, может быть, в связи с 5 домом, ну, как я уже сказала, это открытие ИП, самозанятости, но в связи с 5 домом может быть такое, что вы получаете свидетельство о рождении ребенка, либо оформляете важные документы на ребенка. Сатурн — это официальные структуры какие-то, да, и тут вопросы будут решаться в вашу пользу, не переживайте, в августе вы можете разрешить все. 9 августа Меркурий переходит в знак Лев, до 25 августа будет идти по вашему 5 дому гороскопа, там, где уже Солнце, там, где Юпитер, там, где позже перейдет затмение. Самый главный сектор вашего августа, Овны. Период, когда все внимание будет сосредоточено на детях, на личной жизни, на отдыхе, увлечениях, удовольствии, азарте, творчестве, личных проектах, все, что вообще приносит вам радость. Меркурий отвечает за новости, переписки, документы, поездки, гаджеты, обучение, переговоры, транспорт, технику и ваше ближайшее окружение, родственников ближайших. События будут развиваться именно через разговоры, сообщения, переписки, билеты, оформления и перемещения какие-то. Для кого-то это может быть событие, когда взрослые дети едут к вам в гости, либо вы отправляете ребенка в лагерь, на соревнования, к родственникам на лето или на обучение. Можете организовывать семейную поездку, покупать билеты, оформлять визы, оформлять документы ребенку, выбирать школу, секцию, кружок, репетитора, готовить вообще ребенка к новому учебному году. Появятся важные новости от детей, разговор о выборе профессии, вуза, переезде или о их личной жизни. Может, ребенок познакомит вас со своей второй половинкой, если вы взрослые дети. Если вы свободны, это время активных переписок, знакомств в интернете, флирта, приглашения на свидание, обещания, которые быстро захватывают ваше внимание. Кто-то вам напишет, признается в симпатии, пригласит на свидание, подарки какие-то могут быть. Возможно, вы познакомитесь в поездке, через друзей, на каком-то мероприятии,
или через ваши хобби. В отношениях будет больше разговоров о совместном отдыхе. Если у вас уже есть отношения, совместный отдых, дети, праздники, поездки, планы на будущее, все это будете обсуждать в августе. И если вы ведете блог, работаете в творческой сфере, обучаете, продаете свои услуги, развиваете личный проект, Меркурий во Льве поможет вам ярко заявить о себе, записать видео, провести эфир, выступить, запустить рекламу, написать сценарий, продавать услуги через контент, привлекать внимание аудитории. Классное время для оформления своих соцсетей, для подачи заявок и участия в конкурсах, презентациях, творческих проектов. Если вы участвуете в чем-то, то, скорее всего, вы победите и займете призовое место в августе. Либо вы, или если это касается ваших детей, потому что энергия очень классная. А может, у вас работа связана с детьми, тогда у вас будет больше заказов, больше праздников, мероприятий, больше работы. Еще могут быть покупки, связанные с отдыхом и развлечением. Билет на концерт, фестиваль, в театр, на спортивное мероприятие, новая техника для съемки, телефон, ноутбук, игровая приставка. Это может быть вы получите в подарок. Может, вы покупаете гаджет какой-то ребенку, либо приобретаете автомобиль, о котором вы мечтали совместно с партнером. Пятый дом еще связан с азартом, поэтому внимательно относитесь к крупным тратам на развлечения, подарки, на желания детей. Меркурий во Льве легко обещает больше, чем потом хочется оплачивать. Можете пообещать что-то ребенку, а потом понять, что вы не тянете, поэтому осторожно с обещаниями. Главная рекомендация этого периода – говорить о своих идеях, показывать свой талант, предлагать, писать, знакомиться, оформлять и запускать обязательно. Одна переписка, поездка, встреча, публикация вот в эти недели, пока Меркурий во Льве, может привести вас к важному знакомству, проекту или решению, связанному с ребенком. Если вы ведете собственный блог, тогда может быть рост подписчиков. Особенно после периода ретро-Меркурия сейчас может опять возобновиться активность. Приглашений на мероприятия тоже станет больше, овны у вас. Вас будут приглашать на дни рождения, на семейные торжества, концерты, на детские мероприятия, на выпускной, на соревнования, поездка на выходные может быть с друзьями. Больше вы будете времени проводить на каких-то мероприятиях, либо получать приглашения на них. 11 августа Марс переходит в знак Рака, в ваш 4-й дом гороскопа, и будет там до 28 сентября. И для вас, овны, начинается длительный период в вопросах дома, семьи, переезда, жилья и места жительства. Будете физически переезжать в этот период из одной квартиры в другую, искать новый район, перевозить вещи, оформлять договор аренды, прописки, документы на недвижимость собирать, возвращаться к вопросу переезда, который уже поднимался раньше. Для кого-то это будет периодом ремонта, перестановки в доме, покупки мебели, замена техники, сантехники, там, кондиционера, дверей, кухни. Дом будет больше требовать от вас внимания, коробки, мастера какие-то, может, приезжают родственники, какие-то расходы дополнительные на дом. То есть это будет сфера, в которую вы будете активно вкладываться в ближайшие 1,5 месяца. Еще это период возвращения к корням. Можете поехать в родной город, к родителям, заняться семейными документами, архивами, недвижимостью, продажей родительского дома или восстановлением отношений с родственниками. В дом может приехать кто-то из семьи, взрослые дети временно вернуться жить к вам, или вы сами поедете пожить к родителям, или помочь с ремонтом, переездом, бытовыми вопросами. Марс в 4-м доме дает срочные домашние ситуации. Поломалась техника, протекла какая-то труба, замок надо менять, проводку. В общем, что-то потребует от вас в доме очень активного взаимодействия, очень активных действий от вас. Осторожней с инструментами, с горячими поверхностями, стеклом и водой, особенно когда вы торопитесь или злитесь. Главная задача этого периода — направить напряжение в конкретное дело. Делайте ремонт, перевозите вещи, разбирайте хлам, разбирайте балкон, дачу, документы, освобождайте пространство, решайте жилищный вопрос. Не выясняйте отношений, потому что тут может быть больше обычного ссоры с родственниками, с мамой, с детьми. Вспомните, какие темы поднимались с сентября по ноябрь 2024 года и с января по апрель 2025 года. Вот тогда Марс шел по знаку Рака. Может, вы тогда переехали, эмигрировали, сменили квартиру на дом, либо поругались с родителями, либо помирились, что-то важное в вашей семье произошло. Вспомните, что тогда у вас происходило, ремонт, возвращение к родителям, у них какие-то важные события. Сейчас похожая история может снова напомнить о себе и потребовать уже конкретного решения.
12 августа происходит солнечное затмение в знаке Льва в вашем 5-м доме гороскопа и открывает новый сюжет в личной жизни. Энергия такая двойственная, потому что во Льве уже находится Юпитер, там Солнце и Меркурий, а 18 августа туда переходят кармические лунные узлы. Причем нисходящий узел будет во Льве, поэтому новое будет запускаться одновременно с отказом от старого сценария. То есть может заканчиваться один роман, начинаться другой, закрываться старый проект, открываться новый. Ребенок переходит в новый этап жизни, переезжает, едет учиться. Теперь все уже вы перестраиваете свой быт, да, ребенок приезжает в другой город, и вам приходится отпускать прежнюю роль, привычку все контролировать. Лев еще дает привычку, зависимость от чужого внимания, это тоже будет уходить. В общем, будет подниматься тема личной жизни, беременности. Кто-то из вас узнает о рождении ребенка, кто-то только начнет планировать ближайшие 1,5 года. В любом случае эта тема будет актуальна. Можете забеременеть, родить ребенка. Возможно, событие у вашего ребенка какое-то важное. Если это взрослые дети, тогда рождение внуков, переезд, свадьба, новая страна. Важные какие-то события у ваших детей будут. С 13 по 28 августа будет коридор затмений. В это время события ускоряются, вскрывается какая-то скрытая информация, меняются планы, возвращаются незакрытые вопросы, принимаются решения, после которых сложно вернуться к прежнему формату. Может раскрыться тайная переписка, любовный треугольник, двойная жизнь, скрытые проекты или вопросы, связанные с ребенком. А 28 августа произойдет лунное затмение в знаке Рыбы. В вашем 12-м доме гороскопа поставить точку в том, что тянулось последние 1,5 года. Это финальное затмение в знаке Рыб. Может завершаться изоляция, декрет, лечение, реабилитация, удаленная работа, тайная связь, эмоциональное выгорание, ожидание документов или период, когда вы многое делали за закрытыми дверьми. У кого-то, наоборот, начнется декрет, отпуск перед родами, может быть, или временный уход из активной жизни, когда вы увольняетесь, начинаете работать удаленно, из дома. Коридор затмений с 12 по 28 августа лучше не начинать отношений каких-то из мести, играть на две стороны сразу, скрывать важную информацию, рисковать репутацией, принимать необратимые решения в момент сильных эмоций. На эмоциях, запомните, с 12 по 28 августа решения не принимаем. Наблюдайте, что само приходит, уходит, завершайте то, что тянулось, проверяйте факты, документы и не цепляйтесь за старые сценарии. Событий будет очень много. Я обязательно запишу отдельное видео по коридору затмений с 12 по 28 августа. Или если вам достаточно информации, окей, пишите, я голосование делаю у всех знаков, нужна ли отдельная информация по затмению или нет. У меня есть отдельное видео для каждого знака по лунным узлам. Лев, Водолей, которые 1,5 года будут до 2028 года на новой оси. Для каждого знака отдельно я записала. Плейлист оставлю в описании под этим видео. Ссылки оставлю закрепленных в комментариях. Переходите, смотрите, что вас ждет. И делитесь, что было по Рыбы, Дева, пока все это шло. Затмение и ось. 15 августа Меркурий соединяется с Юпитером в знаке Льва в вашем 5-м доме гороскопа. Опять 5-й дом Овны. Обязательно делитесь, что у вас там происходит. Активное какое-то взаимодействие с детьми, или вы работаете с детьми, или вы отдыхаете, или вы в отпуске, или вы бизнес открываете, творчество, личная жизнь у вас там полным ходом кипит. Что там происходит? Делитесь, рассказывайте. Так вот, это соединение может принести радостную новость, приглашение, поездку, удачное решение по вопросам ребенка, победу в конкурсе, новый проект, рекламу, полезные знакомства или сообщения, которые откроют перед вами хорошие возможности. Для кого-то это из овнов будет новость о том, что дети поступили в какой-то университет, школу. Для кого-то это беременность, новость о беременности, может быть, вашей подруги, вашей сестры, да, или вашей беременности, неважно, в окружении, о чьей-то беременности можете узнать, даже не о своей только. Может быть, свадьба чья-то, новая работа, переезд. То есть это классные, радостные новости. Для кого-то это может быть поездка на отдых, семейное мероприятие, концерт, фестиваль, важная встреча, юбилей. Одна из лучших дат августа еще для карты желаний, потому что 29 июля была самая бриллиантовая дата, когда Солнце соединилось с Юпитером в знаке Льва. Целый год открыло ворота и портал на исполнение желаний. И если вы не успели, если вы приобрели мою карту желаний, не успели ее сделать, не расстраивайтесь. 15 августа прекрасный день для того, чтобы сделать карту желаний в бумажном виде. Распечатать фотографии, прописать желание, добавить то, что я там писала. Я
5 лет по этой карте желаний свои желания делаю. В этом году я проэкспериментировала и сделала такой метод, который запускает желание за 2 недели сразу. И там я его прописала. То есть 2 чашки кофе стоит гайд по карте желаний, но он у вас остается навсегда. И каждый год, когда вы будете делать новую карту желаний, вы будете делать ее правильно. Так, чтобы желания исполнялись, а не просто все написать. Я по фэншую, в каком секторе, как прописывать, какими словами, какими цветами. Я все за вас сделала. Все, вам осталось только найти фото своих желаний и правильно оформить все. Переходите, ссылка в комментарии, ссылка магазина есть в описании под этим видео. Приобретайте. Цену я поменяю, либо закрою доступ, так как есть на это причины, не могу сейчас об этом сказать в видео. Есть такие умники, которые кое-что делают с моей картой желаний, поэтому успевайте пока по такой смешной цене. 23 августа Солнце переходит в знак Деву, в ваш 6-й дом гороскопа на целый месяц до 23 сентября. И 25 августа еще Меркурий меняет знак и переходит в знак Девы. До 14 сентября Меркурий в Деве силен, прекрасен. Конец августа и сентябрь станут более рабочими, собранными, требовательными к мелочам. Придется наводить порядок там, где все накопилось. Может, вы приехали с отпуска и начинаете дома наводить порядки, начинаете налаживать свой график, начинаете приводить в порядок документы, собирать какие-то, здоровье, питание, дом, работу, обязанности, отношения с коллегами, домочадцами. Все это начинает требовать вашего внимания и наведения порядка в этих темах. Для кого-то из вас это будет выход на работу после отпуска, декрета, больничного. Можете получить новый график, дополнительную смену, подработку, больше клиентов будет. Начнете искать сотрудника, возможно, помощника, няню, помощницу по дому, мастера, врача или какого-то другого специалиста. И если вы найдете, тогда специалист будет очень классный, дотошный. Классно врача искать, если кого-то надо, вам косметолог, стоматолог, неважно, вот тут классный попадется. Может появиться больше обязанностей, отчеты, проверки, необходимость исправлять чужие ошибки, разбираться с документами. То есть начинается активная фаза работы. Работы будет много и по дому, и на вашей основной работе. По здоровью период поднимет конкретные вопросы. Это анализы, обследование, питание. Это режим сна, лечение, восстановление. Вы можете наконец-то узнать причину недомогания, подобрать врача, получить схему лечения, начать системно заниматься своим телом. Даже если со здоровьем все хорошо, появится желание пересмотреть свое питание, купить абонемент, может быть, отказаться от сахара, убрать вредную привычку. Вот тут классно, если хотите от чего-то избавиться, от какой-то вредной привычки. Если вы хотите сон нормализовать, вести какой-то строгий распорядок дня. Сам период этот будет таким дотошным, вы будете больше замечать беспорядок, опоздание, неточность, раздражаться, если кто-то делает ошибки или безответственный. Могут раздражать коллеги, может быть, новые какие-то коллеги, новички, вы будете их обучать, стажировать, они будут все делать медленно, вас это будет раздражать. Или муж, который не помогает по дому, или ребенок, который не соблюдает режим, сотрудник, за которым приходится переделывать. Вот старайтесь не превращать полезную внимательность в бесконечную критику в этом месяце. Тут легко зациклиться на одной ошибке и испортить отношения из какой-то мелочи с людьми. 31 августа Юпитер из вашего дома гороскопа будет делать трин к Сатурну в вашем первом доме гороскопа. Если 7 августа Солнце только подсветило важную тему, заставило принять решение, может быть, пришла какая-то идея, новость, сейчас Юпитер принесет вам благоприятный результат, поддержку и ощущение, что все начинает складываться в вашу пользу. Аспект действует несколько дней до, после этой даты, а у некоторых даже бывает проигрывается за неделю до, после. В этот день вы можете расписаться, обвенчаться, узнать о беременности, крестить ребенка, получить свидетельство о рождении ребенка, отпраздновать поступление, победу, выпускной, диплом или другое важное семейное событие. Наконец-то можете получить предложение, которое вы ожидали, о сотрудничестве, работе, повышении или участии в крупном проекте. Прекрасная новость, какие-то события, то, что не могло решиться, наконец-то решится в вашу пользу. Если вы развиваете свой блог, свой бизнес, курс, творческий проект, если вы актер, музыкант, танцор, певец, если у вас сейчас идет активное развитие собственного хобби и хотите это монетизировать, то именно в конце августа могут прийти первые серьезные какие-то результаты, крупный клиент, выгодный контракт, рост аудитории, хорошие продажи, приглашение выступить,
провести обучение, стать лицом какого-то проекта. То, что раньше было просто идеей, начнет приносить реальные плоды. Для одиноких овнов прекрасный день для знакомства с человеком, с которым отношения могут стать очень серьезными, долгосрочными. Если вы уже в паре, решение жить вместе, официально оформить отношения, начать планировать ребенка или сделать еще один важный шаг в совместном будущем. День радостных событий, праздника, победы, ощущение, что судьба наконец-то вознаграждает вас за терпение и усилия последних месяцев. Именно такие аспекты совпадают с событиями, которые хочется отметить в кругу семьи, которые потом можно вспоминать спустя годы, какие-то радостные события. Делитесь, овны, обязательно рассказывайте, что у вас будет происходить в августе, какие у вас планы, какие бы ни были, они сложатся благоприятным образом для вас. Я желаю вам удачного, счастливого и финансово успешного месяца августа. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии, ставьте лайки.